Здравствуйте и добро пожаловать на наш канал. Мюнхенский живописец XIX века, который оставил после себя немало полотен, пронизанных утонченной эротикой, тонким юмором и академической точностью. Его творчество – это взгляд на искусство, где античность встречается с духом времени, а грех становится формой высокой эстетики. Генрих Лоссов также мастер жанровой живописи, которого забывать не стоит. 10 марта 1843 года в Мюнхене, столице тогдашнего королевства Бавария, родился человек, чьи картины до сих пор находят отклик в сердцах ценителей старинной европейской живописи. Генрих Лоссов, имя которого сегодня редко встречается в школьных учебниках, но которое хорошо знают коллекционеры и любители живописи XIX века. Его полотна – это окно в уютный и немного романтизированный мир повседневности ушедшей эпохи. Генрих родился в семье, где любовь к искусству передавалась, можно сказать, с молоком матери. Его отец, Арнольд Герман Лоссов, был бременским скульптором. В 1820 году Арнольд переехал в Мюнхен, чтобы учиться у Эрнста Майера. В Мюнхене Арнольд Герман Лоссов женился, и у него родилось 3 детей: Карл Лоссов в 1835 году, Фридрих Лоссов в 1837 году и Генрих Лоссов в 1843 году. Все 3 мальчиков увлекались искусством. Карл стал художником-историком, Фридрих – художником-анималистом, Генрих пережил обоих своих братьев. Мюнхен в то время был одним из центров искусства и культуры в Европе. И юному Генриху не пришлось долго искать вдохновение, оно буквально витало в воздухе. Сначала он учился у своего отца, но затем получил классическое художественное образование в Мюнхенской академии художеств, которую закончил в 1860-х годах. Его преподавателями были выдающиеся живописцы своего времени, и это отразилось в его манере письма, точной, выверенной, с любовью к деталям. После окончания учебы в академии он путешествовал по Франции и Италии, совершенствуя свое мастерство. Генрих Лоссов прославился как художник жанровых сцен, иллюстратор и автор картин в жанре ню. Это те самые картины, где изображены люди в повседневной жизни, за завтраком, во время беседы, игры, чтения писем. Но он умел придать таким, казалось бы, обыденным моментам особую поэтику. Герои его работ часто женщины в красивых платьях, дети, добродушные мужчины, домашние животные, словно сошли со страниц романа XIX века. При этом Лоссов не был назойливо сентиментален. В его работах всегда присутствовала тонкая ирония, теплота и жизненность. Отдельно стоит упомянуть его страсть к деталям. Он с ювелирной точностью передавал текстуру тканей, блеск фарфора, мягкость меха. Все это делало его картины особенно привлекательными для публики. А его полотна в жанре ню нередко отсылают к античному миру или к библейским сюжетам, где обнаженное женское тело становится не столько объектом вожделения, сколько символом человеческой уязвимости, красоты и запретного плода. В своих картинах в жанре ню он не просто изображал обнаженную натуру, но и вкладывал в нее скрытые смыслы, аллюзии и культурные отсылки. Его работы отличались тонкой проработкой деталей и ярко выраженной эротической эстетикой, но никогда не скатывались в вульгарность. Самой известной его картиной считается «Грех» 1880 года, хранящийся ныне в Лувре. По одной из версий она навеяна рассказами о каштановом банкете, организованном Цезаре Борджиа в начале XVI века, событие, которое обросло множеством мифов,
хотя достоверность этих описаний вызывает сомнения у историков. Отчет о каштановом банкете сохранился в латинском дневнике протонотариуса Апостола и церемонимейстера Иоганна Бурчарда, но его правдивость оспаривается. Цезаре Борджиа устроил банкет в своих покоях в Ватикане 50 куртизанками, которые танцевали после обеда со служанками и другими присутствующими, сначала в одежде, а затем обнаженными. После обеда канделябры с горящими свечами были сняты со столов и расставлены по полу. Вокруг были разбросаны каштаны, которые нагие куртизанки подбирали, ползая на четвереньках между канделябрами. А папа Александр VI, Цезаре и его сестра Лукреция смотрели. Лоссов, по всей видимости, использовал скандальную легенду как художественное вдохновение. На картине изображена женщина, символизирующая первородный грех, искушение, плотскую слабость и падение нравов. Работа вызвала бурю негодования среди моралистов, а церковь обвинила художника в разжигании греховных страстей. Однако искусствоведы до сих пор признают ее одним из наиболее выразительных образов символизма и эротического академизма в европейской живописи XIX века. Генрих Лоссов скончался 19 мая 1897 года в Шлайсхайме, недалеко от Мюнхена. Ему было всего 54 года. Он оставил после себя множество картин, часть из которых сегодня хранится в частных коллекциях, а некоторые можно найти в музеях Германии и Австрии. Век спустя его имя может быть не столь на слуху, как у Мане или Ренуара, но его работы все так же радуют глаз и согревают душу. В них нет надрыва или трагизма, только свет, уют и красота повседневной жизни, которой так часто не хватает в современном мире. Спасибо, что дослушали видео до конца. Лайк и комментарий – отличный способ поддержать канал и автора.